Три утра, туман. Даже фокусироваться не хочет. Через 300 метров. Держитесь левее. Херачу в Доброград. Последний заказ. После трехдневных ливней везде такой туманище, блядь, что вообще ни хера не видно, блядь. Въезжаешь просто, блядь, как в молоко, нахуй. Сейчас уже как бы расцветает уже более-менее, что-то похоже на чертание домов, дорог, обочин, блядь, и все остальное, нахуй. Это в натуре как ежик в тумане, блядь. Через 300 метров поверните направо. Тут монолит хуярит, блядь, вовсю нас. А мне опять походу к этому, к мотелю, отелю, блядь, как тут. Правильно-то у них. Ну я как бы видос уже снимал на эту тему. Через 200 метров. Круговое движение. Первый съезд. Теремочки какие тут. Круговое движение. Первый съезд. А Яндекс работает, все тормозит, блядь. Оперативки жрет просто пиздец. Так, сегодня у нас 5 число уже, 5 июня, ну еще, по сути, 2 недели и уже дни начнут убывать. То есть 22 июня у нас летнее равноденствие и уже, блядь, все, на убыль пойдет с 23 числа. Ну. Люпинчики стоят, блядь. Ну, кстати, вот почему-то на телефоне не такой туман, как видишь глазами. То есть все поля в подсветках. Народ тут, блядь, развернулся. То есть, когда здесь, наверное, ходили, грибы собирали, сейчас все на школу, садики, блядь. Поля для гольфа. Вертолетные ангары, блядь. Самолетные, блядь. Взлетные полосы, нах. То есть, все тут заебись, блядь. Ну, я не знаю, в чем кайф жить. Через 200 метров поверните направо, а затем поверните направо. Не знаю, в чем кайф жопа к жопе жить с соседями в таунхаусах, когда у тебя дом на 2-3 семьи, блядь. Поверните направо, а затем поверните направо. Блядь, сюда шли. Или нихуя. Так, отключусь пока. Вейк-парк. Знаете, как вот на этих, на водных лыжах гоняют. Сверху на тросе, блядь, прицепляются и наяривают. До конца маршрута осталось 200 метров. Сейчас главное отсюда в какую-нибудь Москву не уехать. Так, последний заказ сделал. 8 из 7, которые хотел. То есть с этими дальняками, блядь, заказ, конечно, выполнять, блядь, пиздец. Кстати, в чем-то никогда не придавал значению тому, что Доброград — это Осконовская контора. У нас вот тут начинает вот так вот все поля застраивать, блядь. Я думаю, что к
когда-нибудь вот здесь ебану. То есть три дома таких нормальных, блядь. Целый район строят. На поле, где лет 40 нихуя ничего не строили, блядь. Поскольку там кабеля, газовые трубы какие-то, блядь, никто ничего не знал, блядь. Видать, нашли того, кто знал, где что закопано. Ну, когда копали, тоже там порвали все к херам, блядь. Все кабеля, блядь. Ну, или кабели, блядь. Как правильно, не знаю. То есть город потихонечку просыпается. Время у нас 3:10, блядь. Чувак там один видос снимал, где он там в северной части, в старом городе где-то, блядь, гостиницу снимал, блядь, смотрел на частный сектор, охуевал. Блядь, говорит, в Коврове одни дома, блядь, уебанские. Тут хуярит, блядь, надо знать места, блядь, где нахуй. Это он тарелной тачкой стоит. Вот этот Веста, блядь. А у нас там, блядь, бричка стоит, я ебу, блядь. Штук, наверное, 100, нахуй, блядь. Ну, которые на Авито, блядь, в аренду раздают. Сейчас собаке пожрать куплю, нахуй. Доедем. Покажу вам. Стеклянные пирамиды, здесь какие-то кальяны у них, блядь. Зимой тут дым коромыслом просто пиздец, нахуй. Тоже эту строили лет, блядь, не знаю. 10, блядь. Если не спиздеть. Тоже туман рассеивается. Надеюсь, сегодня денечек будет заебись, блять. Меня по плану сегодня в деревню сгонять. Еще разочек мотоблоком пройтись. Все, что до этого было вспахано. Стоянка, нахуй. А выбирай, что хочешь. Какой-то китаец, блядь. Черри, хуери, блядь. Гранты, нахуй. Шкоды, блядь. Фольцы, нахуй. Блядь, уже колесо, сука, на синий спущено, блядь. У этой, блядь, 7-2-8. Бампер, блядь, висит, нахуй. Ну, то есть они здесь стоят, блядь, практически круглосуточно, нахуй. Я ни разу не видел, чтобы их отсюда забирал кто-то, блядь. Блядь, крыло въебали, блядь. С бампером, нахуй. Номер на одном винте, блядь, торчит. Ну, то есть вот так вот их ставят тут, блядь, по 2 сантиметра зазор, блядь. У этой ручки, нахуй, же вся сгнила, вот, скорее-то хуй-то ржавчина, блядь, течет, нахуй. Ну, то есть мне по плану вот это вот говно продать, блядь, купить гранту, блядь. Хочу гранту попробовать, блядь. То есть наполовину, блядь, колес спущены, все разъебанные, блядь. Все задроченные, блядь, пиздец, нах. Машина, может, года 2-3, блядь, нах. Все выебаны, ворот просто, блядь. Ракообразно, нах. Да. Кайви. Кайви ЕС. Диски, блядь, ржавели, стоят уже неделю, блядь, минимум, нахуй. Там дома ебошут, блядь.
целый район, блин. И здесь вот тоже на поле наяривают. То есть застраивают все, блядь, пятаки, нахуй, которые есть в наличии, все, блядь. Скоро не будет ни хера, наверное, здесь скоро, блядь, он захуярит, блядь. Все ассортихи закрыли, блядь, оставили. Ярче, блядь, сделали, нахуй. Дорог нихуя нет, блядь. Сейчас только начали тут две дороги делать. Солковского, блядь, и проспект. От Шмидта, блядь, до завода Дегтяревского. Хуя там, блядь, наяривает целый район. Там за деревьями. Короче, я спать, а все на работу сейчас начнут просыпаться. У меня сейчас собака еще погулять. И свободен. Он там, блядь, гаишники, нахуй. Кого-то уже ебут, блядь. Як. Какого-то лгана, блядь, тормознули, нахуй. Меня уже знает, блядь, не тормозят ни хера, блядь. 16 на улице. Сейчас вот с этих домов начнут голуби, блядь, с воронами сюда, блядь, спускаться через полчасика, блядь. Вся дорога будет в голубях, воронах, блядь, во всякой хуете, блядь. Кстати, вот этот дядя увидел вот этот дом, блядь, охуел от счастья, говорит, блядь, нихуя, говорит, высотки в которой есть, только один дом, блядь, снял, нахуй. А то, что там он монолит херачит, блядь, лень было дойти, блядь, какой-то километр, метров 500, блядь. Ну, то есть, какой-то такой, блядь, видос такой, как он, блядь, сказать, фейк, нахуй, ёпты. То есть, снял, блядь, что хотел, блядь, снять, и все нахуй, извратил, блядь. Типа, у нас тут все хуёво, блядь. Там еще какой-то видос был. А в Москве человейники, блядь. Ёбаный род, думаю, пиздец, нахуй. Ну, бывает такие, блядь, эти клоуны, нахуй. На ютюбе, нахуй. Уже скоро, блядь, минут через 40 будет солнце уже всходить. Три дома за одним забором сделали, бля. На три дома два выхода, бля. Здесь, когда телевизионная вышка была, у нас и в Владимире в одно время практически снесли нах. Когда тут зимой асфальт укладывали, тут площадку делали за решеткой детскую. Чё-то звезду не включили сегодня. Экономить, что ли? Голуби пасутся.
с воронами, блядь. Они обычно часам к пяти выползают все, блядь, с крыши с этих, блядь. С каких-то чердаков, блядь. Выныривают. Просто, блядь, весь асфальт усыпан, блядь, птицами, нахуй. Но все равно их нихера не осталось. То есть я вот свое детство вспоминаю. Ну, лет, блядь, 40 назад. Голубей просто пиздец, нахуй. То есть во двор прилетал штук 50, блядь, а воробьев там вообще, нахуй, не счесть. Штук 100, блядь, минимум, нахуй. Синички, блядь, снегири, сейчас нихуя, ни снегири тоже, блядь, не видел. Лет 20, наверное, блядь, и с ней больше. То есть все, блядь, леса повыпиливали, блядь, поля нихера не пашут, блядь, жрать нехуй, блядь, везде домофоны, блядь, заборы, нахуй, все чердаки закрыты, не пожрать, блядь, не переночевать, не перекантоваться, блядь. У нас тут за три дня просто, блядь, все говно опять растеклось, блядь, по всей дороге, нахуй, хер пройдешь, блядь. Раньше до магазина пешочком дошел, блядь, и заебись. А сейчас, блядь, пиздец, нахуй. Из подъезда вышел, 2 метра прошел, все, нахуй. Весь уже в говне в этом, блядь, в глине, нахуй. А уже по колено, блядь. Ну, такой очередной видос ни о чем. Что вроде бы как дожди закончились, хотя... Ночью пришло сообщение от МЧС, что в Владимирской области ливень с градом, блядь, в ближайший час, нахуй. Возможно, наебали, блядь, возможно, ушел куда-то, блядь. Хотя, не так далеко от меня здесь молнии дерево расколол, блядь, пополам, нахуй. Ну, днем, сутки назад практически уже.